Здорово, братья. Работаем. Работаем, когда нет результата, когда еще что-то нету. Мы работаем над собой, над своими целями. У нас нету такого там отдохнуть, там подрочить, еще там, вздрочнуть что-то и так дальше. Мы работаем до конца, до талого. У нас нет выбора. У нас нету такого, что где-то там пищать, рыгать, еще что-то там мы работаем себе и все когда не получается у меня нету результата я не вижу я считаю что я работаю и я не вижу там результата с ютубом я не вижу там результат с еще ну с одним проектом я не вижу его но я не сдаюсь я иду до конца да мне там хуево бывает у меня бывает нахлынет просто блядь. именно такие эмоции мужики и, ну, что просто такие эмоции, сдайся просто. Внутренняя обезьяна говорит, сдайся, сдайся и все. И тебе будет вознаграждение, ты пойдешь на завод завтра. А мне оно нахуй не нужно брать. У, меня... У нас нет выбора. Мы хуярим, мы хуярим, когда не получается и так дальше. Ничего, я думаю, что, ну, Будем работать. Не получается, получается. Мы будем работать ну, в 100%. У нас просто нет выбора вообще. Нету выбора вообще. Только работа, упорный труд над собой, над своими целями и все. Выбора нету. Есть выбор, блядь, на завод, но это самый, самый легкий выбор, братья мои. Самый, самый легкий выбор это приходить с работы, там дрочить писюнец и все. И ничего в жизни этой не поиметь. Так что, братья мои, занимаемся дальше, работаем. Смотрите, я вам просто скажу так. Есть такое, есть такое, терпимость. То есть не терпила, блядь, что там тебя бьют, обижают, и ты терпишь, то есть там. Нет, терпимость. Есть такая тема, то есть ты, ну, е, ты работаешь, у тебя ничего не выходит, и ты через силу хуяришь. Ты видишь, ну нету результата, ну ты уже месяц ебашишь, ты уже месяц потеешь именно, там занимаешься, качаешься, и у тебя нету результата. И ты, и ты такой хлопс, и ты включаешь это, терпимость, эту тему, это, ну, это ценность, это в жизни. Ну, просто нету выбора у нас дальше что-то э, деградировать и так дальше. Ну что, я уже, я уже просто, не стану прежним. Я только стану лучшим, я не стану хуже, блядь. У меня просто вбитый в мозг уже, ну, системы, что просто я не могу быть прежним. Мне, ну, все. То есть я только лучше и лучше буду с каждым днем. Чтобы не было там тяжело, сука. Ну, бывает, так, бывает такое, такие дни бывают, месяца, что тяжело, пиздец. Но мы, братья, не сдаемся, мы топим только до талого. Кто сдается, тот ну, ничего в этой жизни не поимеет, и вообще ничего в этой жизни не будет. Так что мы работаем до конца, чтобы не было, братья мои, мы ебашим, блядь, до талого. Не получается, получается, мы не будем сдаваться только до конца, братья мои, только до конца не будет никаких там сдаваться, никакой там дрочки и так дальше. Это просто отмазки и все. Вот меня просто сегодня такое, ну, как вам сказать, Именно так нахлынуло меня, то есть я сюда и шел в лес, и пиздец, так хуево что-то было, я не знаю, то есть у меня там ничего не получается, я себе накрутил, и я пытаюсь эту месту выгнать, с головы нахуй ее выгнать, эту мысль, и она меня превращается в зверя, эта мысля, и грызет. И сейчас у меня оно. Оно у меня не... Я, я, борюсь сейчас с ней, я борюсь. То есть я, я, ну, я с ней поборюсь, я ее нахуй выгоню с отсюда, чтобы не было никаких проблем. То есть все в голове. Все в голове, как ты, как ты сможешь себя построить. То есть, ну, у меня так нахлынуло сегодня, что я не хотел ничего делать. Ничего делать не хотел и так далее. Но я себе переборол. То есть, я встал в 5 утра, я пошел, позанимался и так дальше. То есть, я, ну, не стал какие-то отговорки искать и так дальше. То есть, у меня все прекрасно в жизни. У меня все лучше все. Так что мы работаем, мы работаем над собой, над своими целями чтобы у нас было все прекрасно в этой жизни. И все. Смотрите еще одно. Когда ты сдашься, когда ты сдашься, да, смысл тогда начать. Ну, я шел сюда, я шел сюда. И такое, ну, просто меня так нахлынуло, просто меня так нахлынуло, что я не мог просто с собой, ну, полностью настроение испорчено и все там у меня что-то не выходит и так дальше там у меня что-то там ну, со мной происходит и так дальше но мы не сдаемся мы идем только до конца и развиваем себя развиваем свою личность и все у нас нету такого там сдаться и так дальше то есть. чтобы было все все прекрасно в этой жизни чтобы было все прекрасно в этой жизни так что Работаем. Работаем над собой, над своими целями. И все. Лезет, да. Бывает такое, там нахлынет, ничего не выходит и так дальше. То есть не надо там кого-то ну, слушаться, свою внутреннюю обезьяну. Свою внутреннюю обезьяну слушаться. Работать. Работать, чем побольше. И внутреннюю обезьяну пиздить палкой пиздить палкой и все. То есть только такой выбор, только такой, только такая подача. То есть если ты хочешь саморазвитие, там, заниматься своими проектами, своими целями и так дальше. Но ничего, ничего в жизни, ничего в жизни ты не поймешь, если ты начнешь что-то. Лучше уже не начинать нихуя. Лучше уже не начинать там дрочить писюн и так дальше. А если ты хочешь, если ты, сука, высокоранговый, хочешь изменить свою жизнь, начать себя что-то делать, какое-то полезное и так дальше, тебе надо заниматься собой. И когда тебя там нахуйнет какая-то хуйня постоянно, там, ну, что-то что, -то, что -то не так, вот что-то не так, вот не так делаю я. Вот меня сегодня нахлынуло, я сегодня не так делаю не так делаю и все. То есть что-то, ну, не так и пиздец, и мне очень, очень плохо там и так дальше. И мне там, ну, ничего не хочется делать и так дальше. Но я, я сегодня не сдался, и я сегодня упорно еще поработаю. Еще у меня все будет прекрасно в этой жизни. И все будет лучше всех. И все будет лучше всех. Так что... Мы работаем над своими целями, над своими перспективами в жизни. И, братья мои, все будет четко. Ну и смотрите, еще одно. Когда, когда ты там, ну, у тебя нахлынет, извините, воды попью, тогда, ну, если тебя нахлынет, пиздец просто там сдаться, ты не так что-то делаешь, там, у тебя спортом там, там, у тебя не получается, тебе тяжело. Просто, просто Це, это внутренняя обезьяна говорит просто. Она тебе хочет все испортить, всю твою жизнь. Отгоняй ее нахуй. Отгоняй, ебать. Ты высокоранговый, блядь, мужчина. Ты самец. Ты разъебешь этот мир в кочу. А если ты сдашься, ты будешь провокативная сучка. Ну, тебе никто не будет уважать. Тебе никакая женщина не даст. То есть, ну, я так образно говорю. Я не знаю, кто тебе там даст и, и так далее. Сейчас очень много женщин сейчас у каждой вкус понимаешь там кто-то любит так кто-то любит так и ну, все мы люди все мы люди и так было всегда и будет так что пока живем ну жизнь ну мы главное главное здоровье ну я чистый полностью то есть я не бухаю я и так дальше здоровье воздержание, то есть от воздержания всего, от деградации, саморазвития, и чтобы мозг не окосневел, не окосневал, то есть у тебя должно быть какие-то ну, развития мозга, это 100%, физи, физически и развитие мозга это 100%, чтобы не было проблем никаких, чтобы не было никаких проблем и все. Так что работаем, братья мои, работаем до конца, до конца работаем, и все будет у нас прекрасно. Если же, ну, если мы не будем, да, там работать и так дальше, ну, я не буду работать, вы не, усмо... не посмотрите это видео и, ну, и не возьмете ничего, я людям не буду приносить пользу, самому себе я не буду приносить пользу, понимаете. И все, то есть, и вся моя, ну, я не хочу заканчивать сейчас карьеру просто, блядь. И эта внутренняя обезьяна мне говорит, да ты не так делаешь. Ты что-то не так делаешь, у тебя ничего не получится, и у тебя не получается и так дальше. Но я шлю нахуй, и я работаю. Я работаю упорно, трудно, сука. Через силу, через боль, блядь, через тоску. И все. Но ну, нет выбора просто. Нет выбора, и все, надо работать, работать над собой, над своими целями, и все будет прекрасно. Все будет прекрасно, все будет лучше всех. Да, так что мы высокоранговые тестостероновые ребята, мы будем разъебывать этот мир в клочья, и, ну, и никакая там сука, никто нам не помешает его разъебать. А если помешают, мы его в сторонку там в озеро, там, кирпичики озера, захуярим его, и все, толпой, 60 человек. <свят> и все будет прекрасно. <свят> да ладно, я шучу. Мы против насилия, против этой всякой хуйни. Мы, про... Само... Мы за развитие, развитие себя, развитие своей личности. И все у нас будет прекрасно. Так что, если, сука, это внутренняя обезьяна говорит тебе, что, сука, ты не так что-то делаешь. Ты не так, ты, блядь, последняя мразь. Ты, ну, и ты себя слушаешь, и ты хочешь себе сдаться, и у тебя ничего не получается. Надо упорнее работать. Надо не сдаваться. В этот момент ты стаешь все сильнее и сильнее. Ты стаешь, сука, все сильнее и сильнее. С каждым днем, с каждым часом, с каждой секундой. Вот если я бы сдался, да, я просто и шел, я просто и шел, да, и, ну, и меня просто так, блядь, нахлынуло, но у меня не получается, и все, и меня нахлынуло так просто. Я вам просто говорю, что у меня, ну, нету, не было я хотел назад вернуться домой там забиться нахуй в угол провоккин выделился из-за этой хуйни что ну там у меня не получается и так дальше но это не преграда если у тебя не получается это наоборот должен быть будь, ну должен стимул быть то есть работать упорно трудно над собой над своими целями но чтобы все было прекрасно чтобы все было прекрасно и все чтобы не было никаких там проблем, блядь, заморочек, а то, ну, накрутите, просто будет, блядь, просто я вам говорю, такой пиздорез будет, и, ну, и в жизни, в жизни, если я бы сдался, да, там, не записал бы сейчас это видео, мою кровь, понимаете, ну, не записал мои сегодняшние действия, бля, я говорю вам, так как есть все мы люди, мы не роботы, что, там, что хуяри там будем на заводе, блядь, все время, Правильно. Мы, не, мы все люди, блядь. И у каждого там, ну, бывает, там нахлынивает и так далее. То есть мы должны работать над собой упорно, трудно и не слушаться, сука, внутренние обезьяны. И нахуй изгонять из себя. Мы сильные, сука, у нас сила воли, братья мои. И все прекрасно. Когда не хочется, когда ты чувствуешь, сука, ну, ты никчемный. Именно ты, именно ты сука, никчемный, блядь. И, так, и ты чувствуешь это, сука, какой ты никчемный. И хоть, и это дает мне топливо. То есть смотрите, как я вам сейчас объясню. Это дает мне топливо очень большое. Почему? Потому что я чувствую, когда у меня что-то не получается. Там, ну, меня не смотрит никто. И так дальше. Я чувствую, сука, какой я, блядь, никчемный вот, сука, ну, я могу, я могу лучше, я могу лучше там сделать, я могу там лучше, понимаете, все сделать, и я осознаю, что я никчемный, что я никчемная мраз, и мне дает работу над собой, над своими целями, и все. То есть у меня все прекрасно в жизни и у меня все прекрасно в жизни, то есть, ну, нету никаких там заморочек и так дальше, чтобы, ну, у меня бы нахлынило, я бы послушался свою внутреннюю обезьяну, я бы забился бы полностью в угол, блядь, и все, и ничего бы не вышло, и этого бы ролика не вы, ну, а меня просто топливо, я просто переубедил себя, что это, это, то есть топливо, мое топливо, то есть, когда у меня там ничего не получается и так дальше, это мое топливо, и я иду только вперед. Я не сдаюсь, я там не забиваюсь в угол и так дальше. Там не получается что-то и так дальше. Работать над собой, то есть над своими целями и все. Нету просто выбора. Нету выбора и все. То есть работа, упорный труд и все прекрасно. Так что должно быть топливо, должно быть топливо. Если ну, ты себя накрутишь, у тебя ничего в жизни не, не, получ, не получится, ты не поймешь ты этой жизни ничего. Ну, что может быть, что может быть, если ты там сдаешься и так дальше, да, слушаясь о свою внутреннюю обезьяну и так дальше. Ну, ничего не может быть хорошего. Так что я когда ну, сюда шел, сюда именно, так меня просто, я не знаю, еще немного, еще немного, и я бы сдался. Но я щелчок такой, и все, я, и это мое топливо. Я просто почувствовал, какой я никчемный. Если я сдамся, у меня просто жизнь просто рухнет просто, понимаете? Все мои проекты, все мое рухнет и из-за какой-то мысли. Да пошла она нахуй. Нахуй ее выгонять себя полностью по чучку пальца, опс, и все. И чувствую, сука, какой то никчемный, блядь. Осознай это, что, ну, не получается, это из-за тебя, это не из-за, там, не из-за Ютуба, блядь, и, и так далее. Это из-за меня, то есть. Я, значит, хуёво тружусь и так дальше. Усердно надо работать над собой, там, над своими целями, чтобы было все прекрасно. То, чтобы было все прекрасно. И все. Так что, мы работаем, Работаем над собой, и все прекрасно будет.